Only in my head, head, head. Only in my head, head, head. Only in my head. My mind is like a freak. I know it's only in my head sometimes. When you say to me that I'm not good enough. My mind's like a freak show. I know it's only in my head sometimes. Так, мы приехали на озеро. Здесь я буду сейчас испытывать удочку. Ничего не перевязывал, правда. Оп. А тут не надо далеко. Главное, чтобы клевать начало. Красноперочка первая. На тесто, да? А ты тесто свое любишь? Да, у Ярика он есть. Оно мерзлое у меня. Дядя Валентин. Игорек поймал первую красноперку. Предлагаю Игорька. Крючок. У меня нет. О, сука. Не подсек я. Не. Угу. Пойди, добруха. Ухару. Да, неудобно. Красноперочка. Опа. Не очень удобно, блин, ветка. Ее бы убрать. Красноперочка потихонечку поклевывает. Пробую засекать катухой. Давай, давай, давай. Эх, сорта выдернул. Раз. И два. Рестрактор забыл.
Аккуратничает. Давай. Аккуратничает. Я не люблю таких надо отпугивать сразу от крючка. Смысл? Нет, не аккуратничает. Но я поспешил. Даже кукуруза на месте. I know it's only in my head sometimes when you say to me that I'm not good enough. I know it's only in my head sometimes when you say to me that I'm not good enough, not good enough. I know it's only in my head sometimes when you say to me. Игорек, ты тащишь, Игорь. Ну-ка, покажи. Покажи. А, ну, красноперочка, да? Сейчас у Валька будет тут карась. Ты закинул, Валентин? Валек, закинул кормушку? Ждем колокольчик. Походу. Плотва вот так вдоль дамбы уходит. Не. Сбила. В течение дня, наверное, все-таки она уходит вдоль дамбы. Гляну время. 20 минут первого. Пока с одной. Ну и что? Заброс сразу в рот, поклевка и все. Нет. Пошла, пошла. Оп. И не дошла. Аж выложил. Да, мелочь. Только камеру выключу, клевать начинает. Угу. О, мелкая вообще. Я не знаю, не считаю. Ну там это мелкое, там покрупнее. Жову, иди. Лови на голый крючок.
Я шина голый на лавке. Глянь, у тебя водит. Да это не водит, это так. Вот теперь начинает клевать. Что? А походу она с крючком ушла. Нет. Причем один это количество, Валек. Не знаю, котенок, штук несколько. Будем таранку сушить. Вот он еще один клюет, на кукурузу стоит. Вкусная? Рыба будет. Что-то крупное поймал. А? По языку сейчас надаю. Игорь, ты зацепился? Валек. Вдруг, смотри, змея поплыла. Иди, иди к берегу, посмотри, не бойся, вон она. Дальше, дальше иди, вон наплывет. Да, вот туда поплыла. А ты что, жарить ее собралась? Красноперочка. Бутылка с-под шампанского, пробка. Душно. Это я упустила, да? Это Валентин передал? Это я упустила. Ну да, только на таранке. Да, у меня он этот. Пальцы клюют.
Же это красноперка, малек. Нет. Она 2 раза опустила крючок, потом еще повела, в другую сторону повела. Все, это когда ноги холодные. А у меня клюет. Это правда карандаши. Я бы хотела, я бы все равно плотву жареную поела. Папа раньше ловил все плотвучее, всяких там карася и все. Ну мы когда на плотву поедем. Б. Балькасар? Есть, не? Все, наверное, сбило. Да чуть-чуть повело, наверное, кукурузку сбило. Стрекоза активировала клев. А я-то думаю, что полетело, блядь, понять не могу. Да что там клюет-то такое, а? Ага, и выплевываем, да. Поймал, да, Валек? Иди сюда. Иди сюда. Держи ручку. Грохочет гром. Нет. Ну, все. Отходи назад. Назад отходи. Уходи, давай я сам сниму. Отходи. Назад уходи, вот туда иди. Ты очень сильно подмотал. Добрухин первый. Рыб. Первый рыб Добрухин. Но это не тот, это другой. На, скорей. Жди.
Давай, подсекай. Крути быстрей. Давай, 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 давай. Все, поднимай повыше ее. Удочку повыше поднимай. Оп. Отлично. Вот и вторая твоя рыба. Подсекай. Давай, давай, давай. Эй, сошла. Видишь, медленно, слабо подсекаешь, она поэтому сходит. Все, ребятки, мы собираемся домой. Заходит гром. Гремит. Я-то на Ниве. Игорек на 11-й, не хочется нам паровозиком ехать, цепляться. Там и так дорогу вы видели. Сейчас покажу, что поймали. Опа. Ну, наверное, вам гром слышно. Тараночка. Еще у меня глушитель, блин, что-то просекает, прогорел, походу, где-то. Все, собираемся домой. Я прикормку выкинул. Сейчас мы посмотрим, что вот этот негодяй поймал. Ну-ка, доставай давай. Он нас обловил сегодня. Ну, в принципе, да. Да. Знаем, к кому ехать на таранку. Да, дядя Валентин? Такое вот озерце. Там заходит тучамбы, гремят.